أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я расскажу о походе Бану Мусталик, также известный как Мурайси. Относительно того, когда состоялся этот поход, между биографами существует разногласия. Согласно Аламе ибн Исхаку, Табари и ибн Хишаму, он состоялся в 6 году по хиджре в месяц Шабаан. Некоторые написали, что он состоялся в 5 году по хиджре. Однако в толковании Сахих Бухари Алама ибн Хаджар Аскалани написал, что это опечатка, и на самом деле этот поход состоялся в 4 году по хиджре. В Сахих Бухари Муса ибн Укба повествует, что поход Бану Мусталик состоялся в 4 году по хиджре. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей исследовательской работе написал, что этот поход состоялся в 5 году по хиджре в месяц Шаабан. Поскольку этот поход состоялся против племени Бану Мусталик, которое являлось ветвью племени Бану Хуза, поэтому поход называется поход Бану Мусталик. Это племя обитало возле колодца под названием Мурайси, поэтому этот поход имеет второе название поход Мурайси. Мурайси находится на расстоянии 116 миль от Медины. Племя Бану Мусталик было союзником курайшитов. Они заключили договор в долине горы Хабши о том, что они будут во всем единодушны с курайшитами, поэтому их называли Ахабиш. Согласно этому договору, племя Бану Мусталик принимало участие в битве при Ухуде на стороне курайшитов. Первой причиной этого похода было то, что племя Бану Мусталик открыто выступило против ислама, и с каждым днем их враждебность все больше росла, и неверные курайшиты поддерживали Бану Мусталик. После битвы при Ухуде это племя открыто стало противостоять мусульманам, и их мятежность возросла. Второй причиной этого похода было то, что путь к Мекке оказался под контролем племени Бану Мусталик, и они стали для мусульман препятствием на пути в Мекку. Третья и самая важная причина этого похода заключалась в том, что вождь этого племени Харис бин Аби Зирар настроил свой народ и другие арабские племена на сражение против пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и в одном месте, на расстоянии 96 миль от Медины, он начал собирать свое войско. Относительно этого Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал: «Противостояние курайшитов с каждым днем принимало все более опасные формы, и своими заговорами они настроили многие племена против ислама и основателя ислама, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним.
Однако теперь их враждебность создала новую угрозу, поскольку те племена Хиджаза, которые до сих пор поддерживали хорошие отношения с мусульманами, теперь начали выступать против них из-за мятежных замыслов курайшитов. В этом отношении племя Бану Мусталик, которое являлось ветвью известного племени Хуза, взяло на себя инициативу и начало мобилизацию для того, чтобы напасть на Медину. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получил весть о подготовке племени Бану Мусталик, он отправил Хазрата Бурайда ибн Аль-Хусайб Аслами на разведку, и он нашел их у источника. Бурайда увидел там не только этот народ-обманщик, но и то, что они собрали вокруг себя представителей из соседних племен. Они спросили Хазрата Бурайда: «Кто ты?» Хазрат Бурайда ответил: «Я тоже один из вас. Я прибыл сюда, услышав о вашем войске». Хазрат Бурайда очень хорошо изучил их приготовление к сражению с мусульманами, и, вернувшись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он подробно рассказал ему обо всем. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собрал всех мусульман и рассказал им о планах врагов. После этого исламское войско отправилось в поход. Об отправлении войска мусульман в поход на Бану Мусталик повествуется. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Зайда бин Хариса своим наместником в Медине. А согласно Ибн Хишаму, он назначил своим наместником Хазрата Абу Зар Гифари. Согласно другим повествованиям, он назначил своим наместником Хазрата Намила бин Абдуллу. Одним словом, это войско отправилось в поход. В исламском войске было 700 человек. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в 5-м году по хиджре 2 числа месяца Шабан в понедельник выступил со своим войском из Медины. Хазрат Масуд бин Хунайда был проводником мусульман в этом походе. У мусульман было 30 коней, 10 у мухаджиров. У посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было 2 коня с кличками Лизас и Зира. Мухаджирами, у которых были кони, были Хазрат Абу Бакр, Хазрат Умар, Хазрат Усман и Хазрат Али, Хазрат Зубайр, Хазрат Абдурахман бин Ауф, Хазрат Талха бин Убайдулла и Хазрат Мигдад бин Амр, да будет доволен ими Аллах. Сподвижники из числа ансаров имели 20 коней. Имена 15 сподвижников из числа ансаров известны, и они следующие: Сад ибн Муаз, Хазрат Усайд ибн Хузайр, Хазрат Абу Аббас ибн Джабар, Хазрат Катада ибн Науман, Хазрат Увайм ибн Сайда, Хазрат Авам ибн Адди, Хазрат Сад ибн Зайд Аш-Шали, Хазрат Хариса ибн Хазма, Хазрат Муаз ибн Джабаль, Хазрат Абу Катада, Хазрат Абу Уба ибн Кааб, Хазрат Хубаб ибн Мунзир, Хазрат Зияд ибн Лабид, Хазрат Фарфа ибн Амар, Хазрат Муаз ибн Рафа ибн Рафе, да будет доволен ими Аллах. Одним словом, также написано, что вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в этот поход отправились также и лицемеры, которые до этого не принимали участие в каком-либо походе. Повествуется о том, что у них не было никакого интереса к джихаду, и они выступили в этот поход только ради трофеев. И если бы мусульмане победили, они получили бы трофеи. Об этом Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получил известие об этом в качестве меры предосторожности, он отправил к племени Бану Мусталик своего сподвижника по имени Бурада ибн Хусайб, чтобы собрать информацию и поскорее вернуться, узнав об их замыслах.
Когда Бурайда прибыл, он обнаружил, что там состоялось большое собрание и начались приготовления к яростному нападению на Медину. Узнав об этом, он сразу же вернулся и сообщил об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно своему обычаю, в качестве превентивной меры посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, призвал своих сподвижников отправиться в дома племени Бану Мусталик, и большое количество сподвижников приготовились отправиться в путь. Большая группа лицемеров, которые до этого никогда не появлялись в таком количестве, тоже отправилась в путь. В 5-м году по хиджре, в месяце Шаабан, оставив вместо себя в качестве амира Медины Абу Зара Гифари, или согласно другим повествованиям Зайда бин Хариса, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во имя Аллаха выехал из Медины. В армии мусульман было всего 30 коней, хотя верблюдов было немного больше. Мусульмане ехали на этих лошадях и верблюдах по очереди. Далее Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал: во время этого похода мусульмане захватили шпиона неверных, который был взят в плен и представлен посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После допроса, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, убедился в том, что на самом деле является шпионом, он попытался узнать у него информацию о неверных, но тот отказался. Поскольку он был шпионом, согласно обычаю военного времени, Хазрат Умар казнил его. После этого мусульманская армия продолжила наступление. Когда племя Бану Мусталик узнало о скором прибытии мусульман и о том, что их шпион убит, они очень испугались. В действительности они намеревались каким-то образом неожиданно напасть на Медину, но теперь ситуация изменилась, и они испытали бессмерный страх. Другие племена, которые выступили, чтобы присоединиться к ним в поддержку, были настолько напуганы могуществом Бога, что немедленно покинули свои позиции и вернулись в свои дома. Однако, что касается племени Бану Мусталик, то курайшиты настолько глубоко опьянили их враждой к мусульманам, что они все еще были полны решимости не воздерживаться от войны, а сражаться с мусульманской армией всей своей мощью. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, достиг местности Мурайси, для него установили кожаный шатер. В этом походе из числа его святых жен его сопровождала Хазрат Айша Сиддика, да будет доволен ею Аллах. Согласно некоторым историкам, вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была также Хазрат Умми Салама, да будет доволен ею Аллах, однако Алама ибн Хаджар считал такие повествования слабыми. Со слов Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах, повествуется: когда бросили жребий относительно того, кто будет сопровождать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в этом походе, выпало мое имя. Отсюда становится ясно, что в этом походе посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сопровождала только Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах. Согласно Ибн Хишаму, в этом походе у мусульман был девиз: «О получающий помощь! Рази, рази врага!» Польза этого девиза заключалась в том, что в темноте ночи мусульмане могли отличить друг друга от неверных. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выстроил ряды и позвал к себе Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, и вручил ему знамя мухаджиров. Согласно другому повествованию, он вручил это знамя Хазрату Амару бин Джасиру, а знамя ансаров Хазрату Сааду бин Убаду. Затем он повелел Хазрату Умару объявить перед войском врагов: «О люди! Нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и ищите защиту своих душ и своего имущества благодаря принятию ислама». Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, так и сделал. Но многобожники отказались это сделать. Затем противники обстреляли друг друга стрелами. Сначала один человек со стороны многобожников выпустил одну стрелу, и в ответ через какое-то время мусульмане также выпустили стрелу в сторону многобожников.
Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал мусульманам атаковать войско многобожников. И они все вместе бросились в атаку на них, и никто из неверных не смог спастись бегством. 10 неверных были убиты, а все оставшиеся были взяты в плен. Мусульмане взяли в плен их мужчин, женщин с детьми и увели их животных. Рассказывая о подробностях этого, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал: «Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, достиг местности Мурайси, недалеко от того места, где жило племя Бану Мусталик, место, находящегося между Меккой и Мединой, недалеко от побережья моря, он приказал разбить лагерь. После расстановки рядов, раздачи знамен и других приготовлений, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дал указание Хазрату Умару выступить вперед и объявить племени Бану Мусталик о том, что если они даже в последний момент воздержатся от своей вражды к исламу и примут правление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, им будет дарован мир, и мусульмане вернутся обратно. Но они с яростью отказались и приготовились к сражению. Написано, что первая стрела была выпущена человеком из их племени. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел их враждебность, он приказал сподвижникам сражаться. Некоторое время обе стороны обменивались градом стрел, после чего посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал сподвижникам совершить стремительную атаку. В результате этого внезапного нападения неверующие потеряли почву под ногами. Мусульмане окружили их настолько искусно, что все их племя оказалось в окружении и было вынуждено сдаться на милость мусульман. С 10 убитыми из числа неверующих и 1 убитым мусульманином эта война, которая могла принять опасную форму, была завершена. Сегодня я также расскажу об одном мученике за свою веру и других покойных, поэтому основная хутба была короткой. Но сначала я хочу рассказать о месяце Мухаррам, в котором мы сейчас находимся. И хочу обратить ваше внимание на молитвы. Убийство Хазрата Хузейна было очень печальным событием. В этом событии жесткость и несправедливость достигли своих пределов. Внуки и другие члены семьи посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, были убиты, однако вместо того, чтобы извлечь из этого урок, мусульмане продолжают творить несправедливость по отношению друг к другу даже сегодня. В месяц Мухаррам раздоры между суннитами и шиитами увеличиваются, и растет даже и экстремизм, и многие люди бывают лишены жизни. Раскол на многие течения и стремление к получению личной выгоды вызвали большую смуту и раздоры в мусульманском мире. В течение всего года со стороны богословов различных групп и государств можно было увидеть проявление несправедливости и жестокости в отношении друг друга, и это наблюдается даже сейчас. Они ничего не хотят понять, но они должны извлечь урок из событий прошлого и понять, да убоятся они Аллаха. Они не готовы принять того, кого Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, отправил для устранения этой смуты. Они не хотят принести баята, обета верности Хазрату обетованному Мессии и имаму Махди, мир ему, принятие которого является единственным способом устранения этой смуты и создания единой уммы. Если у мусульман будет единство, то они смогут восстановить свою честь, и это является единственным способом для этого. О, если бы поняли это эти люди! Одним словом, в эти дни мусульмане Ахмади должны много читать Дуруд Шариф, Салават и обратить внимание на мольбы о единстве мусульман. Также надо обратить свое внимание на исправление своего собственного духовного состояния
и на укрепление своей связи со Всевышним Богом. Дай Аллах всем нам возможность сделать это. Аминь. Как я уже сказал, сегодня я расскажу об одном мученике и некоторых покойных. Имя мученика Панджа Махмуд. Он был из общины Таманджа-Ро Ахмадийской мусульманской общины Республики Того, Африка. 21 июня террористы ворвались к нему в дом, убили его, и он обрел мученическую смерть. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Ему было 64 года. Он оставил 2 жен и 14 детей. Миссионер Навид Наим Сахиб пишет: «Эта община Таманджа-Ро находится недалеко от метрополии северного региона Того. Это место расположено на границе с Буркина-Фасо. Мученик Бонджа Махмуд Сахиб удостоился чести стать одним из первых членов этой общины. Он занимался сельским хозяйством. Он построил там временное жилище, куда в сезон дождей переезжал вместе с женами и детьми. В засушливое время он возвращался к себе в деревню, которая находилась далеко оттуда. В сезон дождей он снова отправлялся туда. В последнее время он находился в своем временном жилище, когда 21 июня в 8 часов вечера 4 террориста ворвались к нему в дом. Когда они включили фонарик, его 14-летний сын увидел свет и сразу пришел туда. Он увидел там своего отца в окружении террористов и, испугавшись, сразу убежал оттуда. Одним словом, террорист направил пистолет в нижнюю часть его подбородка и выстрелил. Пуля, разорвав его лицо, вышла из области носоглотки, и он погиб на месте. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. После этого террористы скрылись, покинув это место. Кроме него, они не причинили вреда никому из его домочадцев. Их целью было только убийство мученика, и ради этого они и пришли. Когда информация об этом инциденте распространилась, туда прибыли военные. В настоящее время государственная власть в этих регионах очень ограничена. Все эти места оккупированы террористами. Военные взяли тело покойного под свою охрану. После осмотра места происшествия и проведения обычных следственных действий, на следующий день они передали тело мученика родным и близким. Имам Било Сахиб, один из первых местных миссионеров этого района, пишет: «Покойный был одним из первых, кто принес баят, обет верности. Он принес баят еще в начале становления этой общины. После принесения баята мученик регулярно совершал 5-кратный намаз и принимал участие во всех программах общины. Он регулярно делал добровольные взносы чанда. Местный миссионер его округа Джаддама Тахир Сахиб пишет: «После того, как мученик принес баят в 2007 году, начался месяц Рамадан. Это был сезон дождей, в это время начиналась подготовка земли к посеву. Некоторые люди из деревни мученика стали смеяться над ним и говорили: «Теперь, когда ты стал мусульманином, что ты будешь делать? Соблюдать пост или работать в поле? Ведь ты не сможешь усердно работать во время поста. Мы же будем работать усердно, и у нас будет богатый урожай». На это он ответил: «Я принял ислам всем сердцем, поэтому я обязательно буду соблюдать пост. Что касается урожая, то его хозяином является Аллах. Я сделаю все, что смогу, и Бог одарит меня тем, что мне суждено». По соизволению Аллаха в этот месяц дожди прекратились, и их не было до самого окончания месяца Рамадан.
Мученик спокойно закончил соблюдение поста, и на следующий день, в день Ида, праздника по случаю окончания поста, начались дожди. Поскольку все люди в этом районе занимаются сельским хозяйством, то все они в это время вышли из домов и отправились на свои поля. Всевышний Аллах прекратил насмешки и издевательства тех, кто смеялся над ним, и одарил своего раба возможностью поклонения. Спустя 4 года после основания общины из центра пришло предложение о строительстве мечети. Мусульмане не Ахмади очень активно выступали против этого и говорили, что в строительстве этой мечети нет никакой необходимости. Они предлагали молиться в их мечети, однако мученик сказал им, что мы построим свою мечеть. После строительства мечети, всякий раз, когда мученик приезжал в свою деревню, он регулярно совершал 5-кратную молитву в этой мечети. Его старший брат Якуб Сахиб пишет: «У мученика было мягкое сердце, он никогда никому не желал зла. Когда в семье не могли решить какую-то проблему, все обращались к нему, и он очень легко решал эту проблему. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах одарит его детей и все его потомство возможностью продолжить добрые деяния их отца. Пусть Всевышний Аллах уничтожит в этих местах всех террористов и установит там мир и порядок». Говорят, что такая ситуация возникла из-за споров между людьми, или эта группа мусульман создали эту смуту. Однако за всем этим стоят большие силы, которые поддерживают терроризм ради своих корыстных интересов. Затем они сами же пытаются вызвать сочувствие, делая заявления относительно установлению мира. Такие организации не могут существовать без поддержки извне. Мусульмане совершенно не понимают, что они делают. Существуют некоторые мусульманские организации и некоторые политики, которые уже присоединились к таким террористам. Следующее упоминание об уважаемом покойном Рашиде Ахмаде Сахибе. Он служил общине на посту помощника Назира Муриама. Покойный был сыном Нур-Хусейн Сахиба. Он умер несколько дней назад в возрасте 86 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Покойный родился в Кадиане, он был мусульманином Ахмади с рождения. В их семью Ахмадият пришел посредством его отца, который принес баят в 1924 году в период второго халифа обетованного Мессии. Покойный Рашид Сахиб начальное образование получил в Кадиане. После образования Пакистана он окончил среднюю школу и стал служить общине. Несмотря на то, что он по возрасту вышел на пенсию в 1998 году, он был принят на работу и получил возможность служить общине до 2021 года, пока ему позволяло здоровье. Общий срок службы покойного общине составляет около 65 лет. Он обладал многими хорошими качествами. Он привык к выполнению повседневной работы. Помимо своей особенной лояльности и ответственности, он совершал дела общины, не придавая это огласке. Пунктуальность была одной из его выдающихся качеств. Он был членом системы васият. Он очень беспокоился об уплате своих взносов. Он очень старался принимать участие во всех программах общины. Он был в очень хороших и близких отношениях со всеми родственниками. Он тайно помогал нуждающимся. У него была особая любовь и связь с институтом Ахмадийского халифата. Он получил возможность служить общине, начиная с периода второго халифа обетованного Мессии и до периода пятого халифа обетованного Мессии. Он служил общине с большой преданностью. Он служил общине молча и с большой самоотдачей. В неспокойные для общины периоды в 1974 и в 1984 годах он тоже столкнулся с враждебной атмосферой. В
1974 году он был арестован полицией, и его вывезли на автобусе в Фейсалабад. Противники напали на этот автобус. Полиция и другие пассажиры автобуса убежали, оставив его одного. В это время он был в наручниках, и противники изранили его ножами. Он спасся чудесным образом и несколько месяцев пролежал в больнице. После этого его снова отправили в тюрьму. Ему отрезали пальцы, у него были раны на лице, и ему было трудно разговаривать в течение длительного времени. Тем не менее, Всевышний Аллах спас ему жизнь. В сентябре 1979 года было возбуждено судебное дело против Хазрата третьего халифа обетованного Мессии, да помилует его Всевышний Аллах, и других должностных лиц общины. Среди них был и уважаемый Рашид Ахмад Сахиб. Это судебное дело расследовалось в течение длительного времени. В 1987 году против Рашид Сахиба и еще 3 должностных лиц общины в полицейском отделении Рабвы было возбуждено еще одно судебное дело, и им пришлось долго ходить по судам. Его дочь Амату Субур пишет: «Наш отец регулярно совершал коллективную молитву. Он защищал права людей и считал трудности и испытания других своими. Много раз случалось так, что он отказывался даже от своих прав ради решения тех или иных проблем. После смерти моей матери я решила жить с отцом и вместе с детьми переехала к нему. Он сразу дал мне совет, что мои дети и я должны совершать коллективную молитву, принимать участие в различных программах общины, не выходить из дома по вечерам и отзываться на призыв должностных лиц общины. Такое воспитание принесло мне большую пользу. Пусть Всевышний Аллах помилует и простит покойного. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю и одарит возможностью его детей и потомства продолжить его благодеяния. Следующий покойный, уважаемый Чодри Мутию Рахман Сахиб. Он служил общине на посту заместителя Назиру Муриама, руководителя по общим вопросам общины. Покойный был сыном Чодри Али Акбар Сахиба. Он умер в возрасте 89 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Он был мусульманином Ахмади с рождения. Ахмадият в их семью пришел посредством его отца Чодри Али Акбар Сахиба, которому посчастливилось принести свой баят в период Хазрата второго халифа обетованного Мессии в 1916 году. После образования Пакистана его отец Чодри Али Акбар получил возможность служить общине на посту заместителя руководителя по образованию. Покойный свое начальное образование получил в Кадиане. После создания Пакистана и после завершения своего образования покойный работал в департаменте образования. После выхода на пенсию он предложил себя для служения общине. Ему посчастливилось прослужить общине в течение 25 лет на посту заместителя руководителя по общим вопросам. Он прослужил на этом посту до самой смерти. Он был молчаливым и трудолюбивым человеком. Он обладал многими хорошими качествами. Ему посчастливилось стать членом системы Васият еще в юном возрасте. Он регулярно оплачивал свои взносы в системе Васият. Он был очень пунктуальным человеком. Он регулярно совершал 5-кратную коллективную молитву и прежде всего платил свои взносы. У него был особый интерес к знанию. Он был простым человеком. Он имел дружеские отношения со всеми. Если иногда между коллегами проявлялось недовольство, он всегда был первым, кто протягивал руку для примирения. Когда ему поручали работу в офисе, он всегда выполнял эту работу как можно быстрее. Он не любил откладывать работу на потом и сохранил это свое качество до самой своей смерти. Он никогда не откладывал работу в своем офисе. Покойный всегда советовал укреплять связь с институтом Ахмадийского халифата и подчиняться системе общины. Он всегда говорил своим близким и своей дочери, что все блага содержатся в подчинении института Ахмадийского халифата.
Его супруга умерла несколько лет назад. У него была только одна дочь, муж которой тоже умер. Он вытерпел все эти страдания с большим терпением. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ним, простит его и возвысит его степенями в раю. Покойный был дядей Чодри Иджаза Рахмана Сахиба, бывшего президента организации Ансаруллах общины Великобритании. Следующая покойная, уважаемая Манзур Бегим Сахиба, супруга ныне покойного Махмуда Ахмада Бхати Сахиба из Саргоды. Она умерла несколько дней назад. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Она была невесткой Хазрата Чодри Гуляма Хусейна Сахиба, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. В их семью Ахмадият пришел посредством его дяди Чодри Гуляма Наби Альви Сахиба и Чодри Ата Мухаммад Альви Сахиба. Они оба были его дядями. Эти двое уважаемых старцев принесли обет верности после слушания дебатов в Чичаватни. Отец покойный Чодри Мухаммад Абдулла Альви Сахиб принял Ахмадият в 1935 году после 3 лет исследований. Супругу покойной Махмуду Ахмаду Бхати и ее сыну Тахиру Махмуду Бхати Сахибу посчастливилось стать заключенными на пути Аллаха. Один из ее братьев, Насир Ахмад Альви Сахиб, в 1991 году обрел мученическую смерть из-за своей веры в местности Дор, провинции Синд. Покойная была мусией. Она оставила 3 дочерей и 7 сыновей. Один из ее сыновей, Абид Махмуд Бхати, посвятил свою жизнь служению исламу. Он служит миссионером и ректором Джами Ахмадия в Танзании. Он также служит на посту заместителя амира общины Танзании. Он не смог принять участие в погребальной молитве своей матери из-за своего служения. Бывший президент женской организации этой деревни Каюм Сахиба пишет: «Мне посчастливилось служить общине в течение 15 лет. За этот период я видела многие хорошие качества покойной. Она регулярно совершала 5-кратную молитву и соблюдала пост. Пока женщинам разрешалось посещать мечеть, она всегда приходила на пятничную молитву и находилась там в первых рядах. В настоящее время там ввели ограничения, женщинам не разрешают приходить в мечеть для совершения пятничной и праздничных молитв. Они молятся в своих домах и очень сильно беспокоятся о том, когда ситуация изменится, и они смогут посещать мечеть. Молитесь и за них тоже. Пусть Всевышний Аллах смилуется над людьми в Пакистане. Покойная всегда принимала участие в собраниях общины. В месяц Рамадан покойная вместе с другими женщинами регулярно совершала молитву таравих в мечети. Она также привязала к мечети и своих детей, и своих внуков. Она хорошо воспитала своих детей. Она всегда привлекала своих детей к общественному служению. Ее сын Кайсар Махмуд Бхати пишет: «Наша мать всегда платила свои взносы из своих личных средств. Свои взносы в системе васият она также оплачивала из своих личных сбережений. Мы настаивали на том, чтобы мы будем оплачивать эту сумму за нее, но она сразу отказала нам в этом и сказала: «Я сама вошла в эту систему на пути Аллаха, и это мое право». Она обладала особой гордостью за свою религию. В 1989 году ситуация в деревне обострилась, противники хотели поджечь дома мусульман Ахмади и захватить мечеть. В связи с этим она сказала своему супругу и своим сыновьям, чтобы они шли в мечеть, поскольку она одна сможет защитить дом. В эти дни полиция арестовала ее отца, супруга и сыновей. Однако она не беспокоилась об этом и ночами со слезами на глазах молилась и просила Всевышнего Аллаха только о том, чтобы Он одарил ее супруга и сыновей возможностью стойко стоять на защите общины. Пусть Всевышний Аллах простит и смилуется над ней. Пусть Всевышний Аллах одарит ее детей возможностью продолжить ее благодеяния. Следующий покойный, уважаемый мастер Саадат Ахмад Ашраф Сахиб,
сын уважаемого Хуши Мухаммад Сахиба, телохранителя Хазрата второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Он скончался несколько дней назад в возрасте 83 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Он оставил супругу, 3 сыновей и 3 дочерей. Один из его сыновей, Усман Ахмад Тале Сахиб, служит миссионером в Сьерра-Леоне. Из-за своего служения он тоже не смог принять участие в погребальной молитве своей матери. Миссионер общины Усман Сахиб пишет: «Мой отец был преподавателем. В 1963 году по призыву Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, он переселился в Баширабад в провинции Синд. Он был назначен преподавателем арабского языка в средней школе Та'алимуль-Ислам. До переселения в Баширабад, провинция Синд, он жил в Рафе в квартале Дару-Рахмат-Гарби. Он имел хорошие отношения с Хазратом Мауляной Гулямом Расулем Раджики Сахибом. Он говорил, что Мауляна Гулям Раджики Сахиб называл его отца своим сыном и благодаря его добродушию относился к нему с большой любовью. Мауляна Сахиб иногда просил его выполнить его работу. Всякий раз, когда кто-то давал деньги Мауляне Сахибу как святому человеку за вознесение мольбы, Мауляна Сахиб вызывал его отца и просил его передать эти деньги в Даруль-Зияфат и принести квитанцию. Эти средства он отдавал в качестве взносов. Однажды летом Хазрат Мауляна Раджики Сахиб пришел к нам домой и постучал в дверь. Отец вышел и спросил Мауляну Сахиба, почему он пришел к нему в такую жару. Он сказал ему: «Почему вы не прислали за мной? Я бы сам пришел к вам». Маульви Сахиб ответил ему: «Если тебе нужны были деньги, ты смог бы спросить меня об этом». Затем он сказал: «Всевышний Аллах повелел мне, иди и дай ему денег, поскольку он нуждается в них». Хазрат Мауляна Раджики Сахиб достал деньги из кармана, передал их ему и ушел. Вот такой была его связь со Всевышним Аллахом. Всевышний Аллах лично внушил сердцу одного своего раба, что другой его раб нуждается в деньгах. Всевышний Аллах повелел ему: «Иди и помоги ему». Его степень повиновения институту Ахмадийского халифата была достойна зависти. Миссионер пишет: «Недавно ваш покорный слуга, взяв отпуск, поехал в Пакистан, чтобы встретиться со своим ныне покойным отцом. Когда я увидел его состояние, я сказал ему: если вы посчитаете это целесообразным, я продлю свой отпуск». Однако он строго сказал: «В будущем никогда не думай об этом и никогда не говори об этом. Халиф времени назначил тебя для служения, и ты должен оставаться там, куда он тебя назначил. Служи общине и защищай ее до последнего вздоха своей жизни». Он всегда наставлял моих братьев и сестер читать Дуруд Шариф и дуа ля хауля ва ля куввата илля билляхи во время поездок. Мубашир Гандал Сахиб пишет об одном случае покойного. Когда мы сдавали экзамен по педагогике, один экзамен по арабскому языку был очень сложным. В нем были некоторые вещи вне программы. Покойный через некоторое время попросил еще листы бумаги и продолжил что-то писать. Далее он продолжал просить принести ему такие же листы бумаги. Его друзья потом спрашивали его и признавались ему в том, что они не могли заполнить даже те листы бумаги, которые им давали для решения задания. Они спросили его, о чем он писал. Он отвечал: «Я писал то, что знаю». После этого я написал 70 двустиший из поэмы Хазрата обетованного Мессии, мир ему, «Я айна файзилляхи валь ирфани», чтобы это, по крайней мере, стало проповедованием для того, кто прочтет их. Он не был уверен, сдаст он экзамен или нет. По крайней мере, тот, кто прочитает эти стихи, обязательно почувствует, что их написал какой-то мусульманин Ахмади, либо он не узнает, чьи это стихи, он начнет исследование, и таким образом будут открыты пути для проповедования. Одним словом, по благословению Всевышнего Аллаха, только 3 человека сдали этот экзамен, и покойный был одним из них. Это было милостью Всевышнего Аллаха и благословением касиды, поэмы Хазрата обетованного Мессии, мир ему.
Покойный регулярно совершал дополнительные богослужения и соблюдал посты. Он очень любил читать священный Коран. Его любили слушать, когда он красиво читал некоторые суры священного Корана. Также его слушали, когда он в красивой манере читал касиду Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Обычно, когда он что-то читал, из его глаз текли слезы. Он постоянно читал книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он рассказывал случаи сподвижников Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Особенно он обязательно рассказывал своим ученикам случаи с Хазратом Мауляной Гулямом Расулем Раджаки Сахибом. Он был страстным проповедником и активным человеком. Он всегда с большим энтузиазмом принимал участие во всех программах общины. Пусть Всевышний Аллах простит и смилуется над ним. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю и одарит его детей возможностью продолжить его благодеяния. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.